Здравствуйте, уважаемые подписчики, доброго времени суток. Данный обзор снимается с целью показать, как можно создать интерьер в новогоднее настроение всего лишь за каких-то 350 рублей. Я сам не верил в эти рассказы, но увидев видео на YouTube, мы повторили то, что показывают люди, и получилась вот такая вот красота. Камин своими руками. Ничего сложного, все очень просто. На вид, да, конечно, кирпичики один к одному. Супруга моя ни штукатур, ни маляр, ни плотник. Не буду раскрывать секретов ее профессии, но купив пенопласта на 350 рублей и некоторых там расходников, клей и так далее, сложилась вот такая вот конструкция. Поверьте, новогоднее настроение мы ощутили от треска дров, сияния огня, елочки, гирлянд и всего, чего вы сейчас наблюдаете. При близком рассмотрении, наверное, будет видно какие-то моменты, шероховатости, но лично я их не вижу даже без телефона, без съемки. Согласитесь, вид шикарный. Еще раз повторю, затрат минимум 350 рублей. Вот такой интерьерчик был создан в пределах 350 рублей. Пробуйте, дерзайте. Всем, кому понравилось видео, ставим палец вверх. Кто заинтересовался данным проектом, кому интересно, как все это делалось, мы снимем обзор на видео. Пишите в комментариях, спрашивайте, задавайте вопросы конкретно и ответим. Сами видите, ничего сложного, но выглядит очень естественно. Практически настоящий кирпич. Еще раз повторюсь, это всего лишь пенопласт. Пробуйте, дерзайте, спрашивайте. А мы расскажем, как это делалось, сколько это стоило, где, как, что купить. С наступившим Новым годом. Всем здоровья, счастья, удачи. Пока.